Рассказывай. Агнар, ты в этом уверен? Пора ему знать. А потом сделаем снеговика. Если смогут сидеть тихо. В далеких землях, на самом крайнем севере, с давних времен рос зачарованный лес. Но он был волшебным не из-за снежных гоблинов и лесных фей. Его охраняли самые могущественные существа. Дух ветра, огня, дух воды и земли. Еще в этом лесу жил загадочный народ Нортулдры. Они тоже владели магией, как я? Нет, Эльза. Они не владели магией, но умело использовали дары леса. У нас с ними были разные пути. Однако они предложили нам дружбу. В честь этого ваш дедушка, король Рунард, построил огромную плотину, увеличив их запасы воды. Это был жест миролюбия. Какой широченный жест. Мне выпала честь быть в лесу на открытии дамбы. Посерьезнее, Агнар. Но я не был готов к тому, чем оно обернулось. Мы расслабились. Были очарованы. Все казалось таким волшебным. Но вдруг, внезапно, они напали на нас. Встаньте за мной! Битва была жестокой. Ваш дедушка погиб. Бой разъярил духов. И они обратили магию против всех нас. Я услышал некий голос. И кто-то спас меня. Говорят, после этого духи исчезли. И лес окутал густой туман, сквозь который не пройти.